Кто-нибудь помнит золотую лихорадку? Это событие, произошедшее более века назад, стало одним из самых известных и ярких примеров человеческой жадности, стремления к богатству и приключениям. В XIX веке, когда золотоискатели с лопатами, кирками и лошадьми рвались в новые неизведанные земли, чтобы найти свое счастье, они оставляли после себя не только следы развития, но и разрушенные судьбы, разрушенные деревни и заброшенные лагеря. Тогда казалось, что это всего лишь временное безумие, что скоро все закончится и все вернется на свои места. Но история показала, что золотая лихорадка – это не просто вспышка жадности, а мощный движущий фактор, который навсегда изменил лицо человечества, стимулировал развитие технологий, экономики и культуры. Теперь, в 21 веке, появляется новая лихорадка – лунная. Ученые и инженеры говорят, что под поверхностью спутника Земли Луны могут скрываться невероятные богатства, драгоценные металлы, редкоземельные элементы и даже энергия, которая могла бы обеспечить человечество на десятилетия вперед. По последним оценкам, ресурсы, спрятанные в лунных недрах, могут превышать $1 триллион стоимости. Это огромные деньги, которые могут изменить глобальную экономику, создать новые отрасли промышленности и даже определить место человека в космосе. Но возникает множество вопросов. Можем ли мы действительно добраться до этих богатств? Какие технологии для этого нужны? И самое главное, кому по праву принадлежат эти ресурсы? Например, если одна компания построит роботов и начнет добывать металлы, кто станет их законным владельцем? И как регулировать этот процесс, чтобы не возник конфликтов и не разрушить уникальную окружающую среду Луны? Луна – это не только светящееся на небе небесное тело, это гигантский резервуар ресурсов, скрытый в миллионах кратеров и трещин. Астрономы и геологи подсчитали, что на поверхности Луны более 1 миллиона кратеров, превышающих в диаметре 1 километр. Но именно крупные кратеры, более 19 километров, привлекают особое внимание исследователей. Они не просто следы столкновений древних астероидов, а настоящие природные хранилища редких и ценных металлов, таких как платина, иридий, палладий, золото и даже гелий-3. И что самое удивительное, многие из них находятся всего в нескольких метрах под лунной поверхностью. Без атмосферы, ветра и сейсмических волн, которые могли бы разрушить или перемешать эти слои, металлы остаются практически нетронутыми миллионы лет. Каждая лунная чашка, кратер, это по сути гигантская космическая чаша, в которой собрались богатства, которые можно было бы сравнить с богатством древних королевских сокровищниц. Что касается происхождения этих металлов, то ученые считают, что часть их – это остатки древних метеоритных ударов, которые приносили в космос богатые металлами тела. Астрономические и геологические исследования показывают, что большая часть золота и платины, которую мы добываем на Земле, вероятно, тоже пришла из космоса, в основном с древних астероидов и комет, когда Земля формировалась миллиарды лет назад. Большая часть тяжелых металлов ушла в ее ядро под действием гравитации. Но некоторые частицы остались в мантии и коре, а затем попали на поверхность в результате метеоритных дождей или вулканической деятельности. Следовательно, то, что мы можем добывать сегодня, это остатки этих древних космических доноров, которые за миллионы лет разбросаны по всему миру, в том числе и в лунных кратерах. Почему же тогда человечество еще не начало массово добывать эти богатства? Вопрос в доступности.
Астероиды, эти гигантские каменные и металлические тела, плавающие в космосе, находятся очень далеко, и их добыча требует невероятных затрат. Технологии еще не созданы или недостаточно развиты, но Луна – это почти близкий сосед. Мы уже совершили несколько миссий, привезли образцы с ее поверхности, изучали ее структуру и состав. Мы знаем, что она не просто камень, а огромная природная лаборатория, которая может стать нашим первым и наиболее перспективным объектом для освоения ресурсов вне Земли. К тому же есть опасения, что чрезмерная добыча ресурсов может навредить самой Луне. Некоторые кратеры – это не просто кладовые, а уникальные природные лаборатории и места научных открытий. Их можно превратить в гигантские космические обсерватории, которые будут смотреть в глубины Вселенной без помех с Земли. Масштабные добычи могут поднять пыль, повредить чувствительные приборы, разрушить научные станции, а также уничтожить недра, которые еще не были полностью исследованы. Поэтому многие специалисты выступают за создание охраняемых зон, аналогичных национальным паркам на Земле. Там добыча и строительство будут запрещены, а такие участки оставлены в первозданном виде для будущих поколений ученых. Это позволит сохранить научное и природное наследие Луны Ботаво, а также обеспечить возможность новых открытий. Многие считают, что все это лишь фантазии и мечты, но реальные проекты, планы и исследования показывают, что все становится возможным уже в ближайшие десятилетия. Металлы платиновой группы, обнаруженные в лунном грунте, очень нужны для производства современных технологий, медицинского оборудования, спутников, батарей и топливных элементов. Но все это не только технические задачи. Перед человечеством встают серьезные политические, этические и правовые вопросы. Кто и как будет регулировать добычу, как защитить уникальную окружающую среду Луны, какие законы нужно принять, чтобы избежать конфликтов и недоразумений. История земных золотых лихорадок показывает, что без правил все превращается в хаос. Конфликты, разрушения, преступления. Поэтому международное сообщество сейчас ищет баланс между развитием и сохранением, между интересами государств и частных компаний. Когда вы в следующий раз взглянете на Луну через телескоп или на фотографию, обратите внимание на ее поверхность. Вы увидите миллионы кратеров, трещин, холмов и равнин. Все это следы миллионов лет космических столкновений. Луна – это, по сути, гигантский сыр с множеством дыр, который не только украшает ночное небо, но и хранит в себе уникальные ресурсы. Эти кратеры не просто случайные вмятины или следы древних столкновений, они – это целые природные лаборатории, хранилища редких и ценных металлов, которые могут стать будущим богатством человечества. Астрофизики и геологи подсчитали, что в кратерах диаметром более 19 километров, таких как, например, знаменитый кратер Мохо или очень крупные кратеры на полюсах, содержится огромное количество веществ, способных обеспечить развитие новых технологий. Давайте представим себе, что эти кратеры – это гигантские чаши, наполненные богатствами. Внутри них лежит не просто камень или пыль, а концентрированные запасы металлов, таких как платина, иридий, палладий и золото. Эти металлы – это не просто украшения или редкие предметы коллекционирования. В современном мире они являются ключевыми компонентами для производства электроники, медицинского оборудования, космических технологий и даже новых видов энергетики. Исследования показывают, что в некоторых кратерах содержится платина в концентрациях, превышающих те, что есть в земных рудниках, иногда в десятки раз. И что самое заманчивое, многие из этих металлов находятся всего в нескольких метрах под поверхностью.
В условиях отсутствия атмосферы и ветра, а также из-за отсутствия сильных землетрясений, которые могли бы перемешать или разрушить эти слои, металлы остаются практически в первозданном виде миллионы, а то и миллиарды лет. Это настоящее сокровище, спрятанное в глубинах Луны. И если раньше подобные богатства казались недосягаемыми, то сегодня-то благодаря новым технологиям и научным разработкам они превращаются в реальные цели. Обратимся к истории. Как же возникли эти металлы на Луне? Почему именно там? И что это говорит о происхождении нашей Солнечной системы? Многие ученые считают, что происхождение лунных богатств связано с гигантским столкновением Земли с другим планетарным телом – гипотетической планетой размером с Марс, которая и стала причиной появления Луны. В результате этого столкновения огромное количество материи было выброшено в космос и начало постепенно образовывать наш спутник. В процессе этого образования в лунных породах оказались остатки этих древних столкновений, металлы, привнесенные из глубин космоса или оставшиеся в результате земных процессов. Но что интересно, эти металлы, которые мы можем найти в кратерах Луны, это остатки древних метеоритных ударов, которые не только оставили следы на поверхности, но и принесли с собой богатство из глубин космоса. В результате многочисленных исследований и сравнений образцов лунных пород с метеоритами, ученые пришли к выводу, что многие редкие металлы, важные для современной промышленности, это космические даровые ресурсы, оставшиеся на Луне именно благодаря астероидным ударам. Именно поэтому добыча этих металлов – это не только вопрос прибыли, но и ключ к пониманию истории нашей планеты и Солнечной системы. Эти богатства – это звенья цепи, связывающие нас с далекими космическими событиями миллиарды лет назад. Однако и тут есть свои сложности. В отличие от Земли, где добыча металлов – это очень дорогой и сложный процесс, на Луне все кажется проще. Там нет ветра, дождя, землетрясений, которые могли бы разрушить или перемешать слои. Металлы остаются в первозданном виде, и их можно найти прямо в кратерах, просто раскопав несколько метров вниз. Когда мы говорим о металлах, таких как золото, платина, иридий или палладий, то часто представляем себе земные рудники, шахты, буровые установки и тяжелую технику. Однако история происхождения этих драгоценных и редких ресурсов уходит далеко за пределы земных недр. В действительности, многие из этих металлов – это космические доноры, оставшиеся после древних столкновений планет и астероидов. Их происхождение – это увлекательная и сложная история, которая связывает развитие нашей планеты с далекими событиями в космосе миллиарды лет назад. Самое удивительное в металлах, таких как золото и платина, это то, что они в основном прибыли на Землю из космоса. Почему так происходит? Все связано с процессами формирования Солнечной системы. Когда наша Солнечная система только зарождалась, внутри протопланетного диска, облака пыли и газа, происходили сложные ядерные реакции и столкновения. В результате этих процессов образовались планеты, астероиды и кометы. Историческая роль этих космических металлов не только в их непосредственном использовании, но и в том, что именно они помогли сформировать богатство, которым сегодня обладает человечество. Например, золото – это не просто драгоценный металл, а символ богатства и власти, который в течение тысяч лет служил мерилом стоимости. Но его происхождение – это не только земной процесс, а результат космических столкновений, оставшихся в глубинах времени. Исследования образцов лунных пород и метеоритов показали, что в космосе есть целые горнодобывающие поля, которые представляют собой астероиды. Эти тела –
Это мини-горные месторождения, содержащие драгоценные металлы в концентрациях, превышающих земные. Почему же человечество пока что не использует эти богатства? Основная причина – технологическая недоразвитость и высокая стоимость. Золотая лихорадка в XIX веке была движущей силой захватывающих приключений и научных открытий. Сегодня ситуация усложнилась, и добыча золота стала более технологически продвинутой. Но при этом большая часть этого золота – это монета. Это не только результат земных процессов, а скорее космический наследник. Ученые предполагают, что первоначальное золото, которое мы добываем сегодня, это остатки древних метеоритных падений, которые пришли на Землю миллионы лет назад. Время от времени крупные метеориты с богатым содержанием металлов врезаются в нашу планету, и их обломки остаются на поверхности или в недрах. В этом контексте можно сказать, что человечество – это своего рода космический сборщик металлов, оставшихся после миллиарда лет космических столкновений. Вопрос о том, почему мы не добываем эти металлы в большем объеме прямо сейчас, это не только вопрос стоимости. Это также вопрос технологической сложности и необходимости новых методов. В космосе, в отличие от Земли, невозможно использовать традиционные шахты или насосы. Требуются автоматизированные роботы, системы дистанционного управления и новые материалы, способные выдерживать экстремальные условия. Однако прогресс идет быстрыми темпами. Уже сейчас разрабатываются роботы, способные работать на поверхности астероидов, автономные системы для добычи и переработки металлов. В будущем, возможно, появятся межпланетные фабрики, которые будут перерабатывать космические ресурсы в нужное для Земли или для космических станций состояние. Одним из ключевых элементов развития космической промышленности является применение роботов и автоматизированных систем. Уже сегодня компании, такие как SpaceX, Blue Origin и другие, используют автоматические ракеты и системы управления для запуска грузов и спутников. Однако в будущем эти системы станут намного более сложными и автономными. Например, роботы-эксплореры, способные самостоятельно совершать добычу ресурсов или строительные работы, будут работать без участия человека. Представьте себе огромные роботы, которые, подобно земным шахтерам, будут копать и перерабатывать лунный или астероидный грунт. Эти роботы смогут работать в течение месяцев или даже лет, не требуя постоянного контроля со стороны человека. Они будут оснащены искусственным интеллектом, способным принимать решения, реагировать на изменения окружающей среды и самостоятельно решать возникающие задачи. Такие технологии уже разрабатываются. Например, NASA создает роботов-робототехников для работы на поверхности Луны, которые смогут строить здания, обслуживать оборудование и даже выращивать растения. В будущем подобные системы будут не только повышать эффективность добычи ресурсов, но и обеспечивать безопасность астронавтов, которые затем смогут сосредоточиться на научных исследованиях. Одна из амбициозных целей – создание межпланетных фабрик, которые смогут перерабатывать сырье прямо в космосе. Это позволит значительно снизить стоимость доставки ресурсов с Земли, потому что вместо того, чтобы привозить все с планеты, можно будет производить все необходимое на месте, из лунного грунта, астероидных руд или даже на орбите. Например, планируется построить автоматические заводы, которые будут извлекать металлы, производить сплавы, компоненты электроники и даже строительные материалы. Все это такая часть концепции космической экономики, которая должна обеспечить развитие новых отраслей и технологических стандартов. Космическая индустрия стимулирует развитие новых материалов, композитов, сверхпрочных сплавов, легких и устойчивых к экстремальным температурам
и радиации. Эти материалы применяются не только в космических кораблях и станциях, но и в наземных отраслях – авиации, транспорте, медицине. Кроме того, создаются новые системы жизнеобеспечения, энергосистемы на основе солнечных панелей и термоэлектрических элементов. Все это – результат многолетних исследований и экспериментов, направленных на повышение эффективности и надежности. История человечества – это бесконечный поиск новых горизонтов, ресурсов и знаний. Еще в древности люди смотрели на небо, мечтая о звездах, и их стремление к открытиям привело к эпохам великих открытий, революций и технологического прогресса. Сегодня, когда мы стоим на пороге новой эпохи, эпохи космической экспансии и освоения ресурсов вне Земли, наши задачи и вызовы стали сложнее. Однако наряду с этим развитие технологий и научных знаний открывает перед нами невероятные возможности. Мы можем создать новые источники энергии, снизить экологический след, обеспечить устойчивое развитие и расширить границы человеческого существования. Освоение космоса – это не только вопрос выгоды, но и вопрос выживания и эволюции. Луна – это не просто светящаяся точка в ночном небе. Она зеркало, в котором отражаются наши мечты и страхи. И именно сейчас у нас есть шанс превратить мечты о космическом будущем в реальность, которая принесет пользу всему человечеству. Важно помнить, что каждое наше решение, каждое действие – это кирпичик в здании будущего. Может быть, однажды в будущем – когда мы будем смотреть на эту же Луну с другого конца галактики, мы вспомним о том времени, когда впервые осмелились взглянуть в ее глубины и заглянуть за границы привычного мира. И тогда мы поймем, что именно благодаря нашим усилиям, ответственности и стремлению к развитию человечество сделало один из своих величайших шагов – шаг в новую эру космической цивилизации. Пусть этот путь будет наполнен мудростью, терпением и уважением к космосу, который, несмотря на свою безграничную бесконечность, требует от нас бережного отношения. Ведь будущее человечества – это не только освоение новых ресурсов или строительство космических станций, но и поиск гармонии с природой, уважение к законам природы и понимание своей ответственности за все, что происходит на Земле и за ее пределами. И, может быть, именно сейчас, в этот момент истории, мы делаем самый важный выбор – выбрать путь развития, основанный не только на жадности и стремлении к богатству, а на знаниях, ответственности и надежде. Пусть наше будущее будет светлым, а путь – осознанным. Дорогие друзья, если вам понравилось это видео, поставьте лайк и напишите комментарий, что вы думаете об этой истории.